Недавно я видел Мадонну как раз а, в такой вот а, блузе-шарф, а, я бы даже так сказал. И подумал, а почему нашим всем а, зрителям не рассказать, как это сделать за недорого? Mm -hmm. Поэтому сегодня мы делаем топ, как говорится, как у Мадонны, за недорого. Да, да? ты еще раньше так проходила до, до и сказала, пострижить, но я, как? там и называла им я. <laughs> да, для этого нам сегодня... понадобится просто красивый яркий шарф, который вам наверняка просто надоел, вы его весной, зимой заносили, а теперь можно из него сделать просто красивую, роскошную блузу-топ. Top. А да. что в в руках, АЦ? Ну, это вот такая штука, которая продается все для шитья. Она стоит порядка 15 гривен. Да просто такая, может даже муж сделать, кстати, из проволоки. Uh -huh. Ничего. Вот это такая штука, которую вот так одеваешь на шею. И все. И сегодня на этом Exhaustica. у нас будет держаться топ. Uh -huh. Да. Итак, девушки, если у вас первый размер груди, тогда вы делайте как можно больше складок. Мы берем просто этот треугольничек. Видите, перекидываем его. Ничего зашивать не нужно. Ничего, будем? не, ну мы а, немножко это закрепим, да, то ага. есть закрепим это все иголочками, поэтому зашивать, конечно, стоит. Если у вас хорошая, хорошая такая красивая пышная грудь, тогда, конечно, много сборочек не стоит делать, потому что, ну, уже реально будущее сбитьшего-то. Да, совершенно верно. Поэтому сейчас мы просто зафиксируем а, все наши склады, ага. да. А скажи, а к там не моя возможности купить, вот такую металловую застевку можно заменить это на Ты стричку, например. Можно, можно стричку. Можно шарфик, можно репсовую ленту. Да что там греха таить? На самом деле, можно даже просто ваше э, ожерелье какое-нибудь использовать. Вот mm, я бы на самом деле, деле сегодня даже на твое бы сделал ожерелье. А, можно мы как-то это на тебе ты продемонстрируем? Помняты? Ну, ну давай конечно, пробуем, давай сверху, да. Так, вот. Вот, как у нас это происходит? Смотри, на что практически готов. Мы теперь раз, все красиво подвязали, и вуаля! Ты у нас просто не хуже, Мадон. У Мадонны какой-нибудь Эрмес задорого, а у нас дорого за недорого, как говорится. На самом деле, даже приемный такие пляжный вариант топа. Если ты хочешь, даже там шивыдка выдиагновать. Американская потом... красивая проймочка. Все супер красиво и самое главное в тренде. Цікаві рі рішення за недорого, і хочу сказати, що часу нас зайняло менше ніж хвилину. Експериментуйте, а головне знаєш можна які робити образи. Однакові мама і донька це зараз це дуже вже, популярне бліт, самий красивий вихід, скажем так, на морі. Ну а дівчатка ваші теж будуть.